лажа получается. То есть моторчик я починил, отремонтировал. Резистор припаял, который был с плохим контактом, 10-омный. Но вот это вот, что это за телепание туда-сюда? Вот сейчас на входе 220 вольт. Вот сейчас уменьшаю напряжение. И все, начинается гистерезис переключаться. Вот еще уменьшил. И что делать? Ну так, поэтому моторчик и телепается туда-сюда. Вот еще уменьшил. То есть сейчас 150 вольт. Сколько там? То есть он вытягивает, поднимает напряжение, но при этом вот эта вот болтанка совершенно непонятно, что это происходит. То есть он постоянно туда-сюда дышит. Вот это мне не нравится. Этот гистерезис надо как-то убрать, а как, пока не знаю. Резистор R29, соответственно, заменил на светодиоды параллельно включенные, встречно параллельно включенные. А резистор R30 пришлось по схеме 580 килоом, стоял 950 килоом. Уменьшил до 200 килоом. То есть сейчас вот это все ерзанье, оно практически устранилось. То есть вот он, да, отслеживает, но никаких качаний туда-сюда. То есть гистерезис сейчас уже есть. Все, поддержание точное. Ну конденсатор все-таки пришлось заменить. Вот этот C1 конденсатор, у него просто внутреннее сопротивление 2 Ома. Ну, поставил на примерно там 0,2 Ома стало. Так что вот теперь стабилизатор работает как нужно.